С 2013 года специалисты противопожарной службы принимали у жителей лишь ртуть-содержащие отходы, люминесцентные лампы и градусники. Но отныне утилизировать можно еще и макулатуру и батарейки, причем в неограниченном количестве. Инициативу спасателей подхватили специализированные организации по сбору и утилизации отходов. Подключились общественные организации, экологи Коми, «Зеленая инициатива» и участники экологического проекта «Своя планета». Сейчас через соцсети они активно призывают жителей готовиться к 24 апреля, собрать опасные отходы и принести их в пункт приема ради сохранения природы. Для любого человека важно знать, почему нужно сдать разбившийся градусник в определенную службу, почему нельзя выбросить вместе со смешанным мусором и вообще куда в нашем городе, в республике можно сдать опасные отходы. Помощь предложили и ребята из волонтерской группы Чип и Дейл 12-й школы столицы. В день акции они будут распространять среди жителей памятки о видах отходов и способах их утилизации. В управлении противопожарной службы с помощью такого расширенного движения к раздельному сбору мусора планируют привлечь еще больше граждан. Сейчас ртуть-содержащие отходы уже принимают в подразделениях противопожарной службы, а с ноября прошлого года каждый понедельник еще и у здания ведомства в Сыктывкаре. Таким образом, избавиться от опасных отходов становится проще. Население все, как говорится, больше и больше относится к вопросам экологии, потому что много говорится про вред ртути. И население, в принципе, активно приносит. По понедельникам мы принимаем от населения с утра с 9 до 10. Машина лаборатории стоит здесь возле Накатаева 47. Любой желающий может принести от населения, мы принимаем бесплатно. Уже завтра «Экомобиль» и автомобиль химико-радиологической лаборатории побывает на 11 площадках Сыктывкара, а также до лесозавода. Однако каждая остановка будет ограничена по времени – по 45 минут. Поэтому специалисты советуют заранее заглянуть на сайт противопожарной службы, ознакомиться с графиком движения автомобилей и подойти на наиболее удобную площадку в указанное время. Место сбора будет обозначено большим баннером с названием экологической акции «Внимание, ртуть». Константин Куратов, Василий Янин, телеканал Юрган, Сыктывкар.